Доброго дня, если он добрый. Вот. Пока есть время, решил вам рассказать, что да как с Camry 40. Вот. Решил докопаться до истины, узнать, что за ерунда, что за хруст при вывороте колес. Вот. И при трогании, например, выкрутил руль, начинаешь назад ехать, щелчок. Туда вывернул, вперед едешь, щелчок. На месте можешь крутить, тоже бывает щелчок. Что за ерунда? Все говорят, меняй рулевой вал. Ну чё, купил вчера рулевой вал, поменял. Толку нет вообще никакого. Да, руль стал немножко пожестче. Плюс еще руль у меня вот так вот стал раком. Я так устал сильно вчера, что поехал на сход-развал там. Мне вот, шлицы там отсоединили, я держал, чуть-чуть повыровняли, ну вот так встал немножко. Кривовато, но хоть так, блин. Вот. Подняли машину на развале, там же платформа. Вот. Он снизу был, под машиной, получается, говорит, давай, крути туда, крути сюда, блядь. Но почему-то он себя не проявлял. Вот. Начал вот так вот трусить руль. Слышно стуки какие-то непонятные, блядь. Это вот. Не знаю, слышите, нет? Просто уже устал. Столько денег уходит. Некоторые бы, конечно, хер забили бы, ездили до Победного, но я не могу так. Потому что быть наездником это, ну, не очень хорошо. Вот, он сказал, короче, что разбита рулевая рейка, блядь. При пробеге 292 тысячи. Вот, думаю, вот, если это действительно так, обратиться в организацию, кто занимается восстановлением, то есть свою отдаешь, они тебе ставят свою восстановленную уже, оригинальную. Вот. По цене 8 тысяч рублей доплата происходит и 5 тысяч рублей за замену. Ну и плюс еще там масло, хренасло, еще что-то. Ну где-то 1015 выходит, бля. Брать китайскую, все ребята говорят, что оно то не стоит. Это просто вообще ерунда полная. Типа, там, и течет, и вытекает в пыльники, потом давит жидкость. Вот, гидравлическую. Так. Еще сейчас сделал как. Вывернул руль полностью в ту сторону. Открыл окно. Руку положил на пружину. Начал шевелить руль. На пружину положил, ну, немножко отдает, да. Положил на верхнюю сторону, где болт, на чашку от стойки. Там уже меньше отдает. Положил руку на тягу рулевую. Блин, прям очень ощущается стук в руке прям. И что это может быть, не знаю, может быть все-таки наконечник рулевой. Вот. Хотя это сказал, что у тебя там типа крепеж рейки тоже весь ходит, у тебя рейка вся разъебанная, блядь. Ну хер его знает, сейчас спецов нормальных нету. Сейчас лишь бы рубить бабки, пизданул, как говорится, грубо говоря, да. А человек попал на деньги, и ладно бы там был бы какой-то олигарх, там получал бы много денег. Вот, еще куда ни шло, мне было наплевать. А так как все это зарабатывается горбом, вот, это все делается в основном своими руками, по возможности. Вот. Но менять рулевую рейку я сам не буду, естественно, потому что там нужен подъемник, много заморочек. Вот, по тормозам, кстати, все хорошо, вроде приперлись, уже начал порезче притормаживать. Все плавно, все хорошо, ничего не бьет. Вот. Уже тут уже лучше, так скажем. Вот. Вот, поэтому рулевой вал, в принципе, в данной проблеме, скорее всего, ну, ничего. Единственное, говорю, стало более как-то немножко потуже, позбитие, мне кажется, и все. А вот этот стук, вот это вот люфт, вот этот вот люфт, он остался. Вот он.
люфт. Ну и перестук идет. Кто что может подсказать по данному поводу, напишите, не хочется напрасно менять рулевую рейку, если она не кончена. Просто так попадать на бабки. Вот. Ладно, всем всего хорошего. До свидания.